Пару слов о камине. Это термофор Айнекс. Продавался на тот момент он за 19 тысяч рублей. Система дымохода стоила для него 15 тысяч рублей. Практически сопоставимо с самим камином. И монтаж стоил 20 тысяч рублей. Итого, если вы берете бюджетный камин, умножайте эту цену на 3, и только тогда вы получите финальный результат. Справляется он неплохо, минус его в том, что как только он гаснет, становится холодно. Когда он работает, он жарит как мартеновская печь. В целом мы довольны, выглядит красиво, за огнем наблюдать можно, комнату отапливает быстро. Вон пошла котлета.